Нет, конечно. Ты не заснял? Да у меня вышло. Нафига? Да я снимаю, у меня вылетает. Вот это фишка. Конечно, жизнь бомбанула. Интересно, будет еще раз такая? Надо было заснять. Сразу. Да, короче, смотри, я начинаю снимать, у меня кнопка, случайно нажимаю, выходит. Из-за того, что кнопка, ну типа, ты понял, вышилась и сразу съемка прекратилась. Офигеть, аж куча загорелась, слышь, разработчик. Угу. Что-то бахнуло. Рил? Миша прям пропустил. Реально дымит уже. Ну, я же там тушил, ходил. Только что. Прикинь, сейчас эта куча тоже загорится. Жопа будет. Потушим. Вода есть. Нет, там интереснее смотреть. Что-то фигово горит. Пусть разгорается. Что, еще попытка? Ну давай. Только смотри, чтобы не за этого. Отходи. Кидай спичку. Я не уверен, что он загорится сейчас. Не, одна спичка. Одна попытка. Одна попытка получается. Сейчас посмотрим. Ух, ёп! Уже, ну, теперь я заснял. Я обосрался. Наверное, много налил. Конечно, жесть. Бомбануло так прикольно. Что, бабочка летает? Прям дыма много. Теперь должно. Как-то многовато налил. А чем красный? Он с маслом. Для триммера. Горит жестко. Везде дым. Красота.